Дорогие друзья, всем привет! Как всегда, вам уже привычная рубрика «Вечерние эксперименты» и техническая часть. Снимаем техничку. Значит, объясню суть вопроса. И сейчас Алексей вам подробно все объяснит техническим языком грамотным. Каждый день, буквально каждый день. Не буквально, а каждый день. Поступает от 5 до 10 звонков такого характера. Игорь, купил квадрик новый. Еду, стук. Трогаюсь, стучит, останавливаюсь, стучит. Тык-тык. У меня сломался кардан. У меня сломалась коробка. У меня сломался редуктор. Я боюсь на нем ездить. Каждому тратим время по полчаса там. Кто-то сразу понимает, кто-то перезвонит по 10 раз, боится, все равно говорит, нет, это не вариатор, это кардан, я уверен. Чтобы вот это все вопросы исключить, смотрите это видео. Особенность вариаторов CVTEC. Значит, когда вы трогаетесь, происходит стук. Может, несколько раз сильно газуете, несколько раз будет стук. При торможении тоже есть небольшой стук. Вариатор CVTEC устроен таким образом, что этого стука не избежать. Избавиться от него невозможно. Если на старом вариаторе возможно, путем установки пружины, то это просто особенность работы. Не стоит этого бояться, можно спокойно эксплуатировать технику. У нас на столе вариатор CVTEC, последней ревизии с Stealth Gepard 800. И мы вам сейчас объясним, почему вот в этой части происходит стук и щелчок. Правильно, Алексей? Да. И еще, мужики, если вы позвонили мне, и я вам сказал, что это нормально, не надо звонить Игорю и спрашивать то же самое. Он ответит вам то же самое. И наоборот, если вы позвонили Игорю, и Игорь вам сказал, вы потом мне звоните с этим же вопросом, а мы приходим потом, здесь у нас встречаемся, такие, вот мне сегодня звонил с вариатором, он говорит, ты мне звонил, а номер какой? Я такой, ну да. То есть я объясняю час, и потом Игорь объясняет час. А по факту вам уже все объяснили. Вы просто, грубо говоря, крадете время того человека, которому реально понадобится, может, помощь. И еще сразу скажу, наша помощь, когда мы говорим, можете позвонить, что-то поинтересоваться, да, какая-то проблема. Проблема – это вы ехали в лесу, и у вас квадрик заглох. Можете позвонить, не вопрос. Квадрик стоял неделю, вы пришли, ключ повернули, приборная панель загорелась, он не запускается. Можно позвонить. То есть, когда есть реальная проблема, а когда вы сами устанавливаете вынос, например, да, или шнуркеля, или доп-свет, или вообще любой тюнинг, и просто, грубо говоря, вы хотите сэкономить денег, не едете в сервис, а хотите сами установить, и звоните мне или Игорю и спрашиваете, а вот как мне поставить? Мужики, вы без обид, конечно, но то, что вы хотите сэкономить деньги, это не значит, что мы должны вам по онлайну устанавливать тюнинг. Вы должны просто разницу понимать, помочь в сложной ситуации и помочь, когда вы хотите сэкономить деньги. Это немножко разные вещи. А теперь переходим к нашему любимому CVTEC. Суть проблемы. На самом вот деле, в этой части, да, всего лишь. Ведомая часть, она идет в сборе. То есть вот стоит стопорное кольцо, упорная, как бы сказать, шайба, вот она пружина. А эта упорная шайба разбирается, она прессом сдавливается, убирает стопорное кольцо и разбирается пополам. Если вам хочется его полностью обслужить, но для этого вам придется открутить вот эти бугеля и направляющие 45 градусов для слайдеров. Стук. От чего происходит стук? Что вы понимали, вот эти вот насечки вы одеваете ведомый вариатор на первичный вал коробки передач. Там такие же шлицевые части, они состыкуются, и вот он у вас сидит. Все, он собранный. Вы разводите болтом специальным щеку. Вот эта щека отходит. Вы ставите ремень. Вот смотрите, здесь будет вам более-менее понятно. Вот эта часть внутренняя, вот с этими слайдерами, с роликами, она ходит по направляющей 45 градусов. Вот эта вот направляющая. То есть она работает вот на скручивание. То есть когда у вас ремень уходит внутрь, вы разгоняетесь, эта щека отходит от центробежной силы ведущего вариатора, ремень идет вниз, вы набираете скорость, и вот этот слайдер вот по этой направляющей едет, вот делает спиральное движение. Вот так, вперед-назад. Если вы едете, например, со скоростью 30, потом ускоряетесь до 80 и плавно останавливаетесь до 30,
и опять начинаете разгоняться, у вас ничего не будет происходить. Ни стуков, ничего не будет. Но если вы останавливаетесь практически до минимальной скорости, О, резко там, да. резко, да, вот эта часть сидит жестко на шлицах на первичном валу. То есть вы должны понимать, у вас есть крутящий момент от двигателя на трансмиссию, это то есть ведущий вариатор раскручивается, когда вы нажимаете газ, и ремень крутит ведомый вариатор на трансмиссию, и вы ускоряетесь. И есть обратная часть, это когда с колес, то есть с трансмиссии, идет вращательный момент на вариатор. То есть на двигателе обороты упали, а вариатор еще, так как инерция есть у техники, она вес имеет, да, у вас получается эта часть еще на скорости, грубо говоря. Когда вы резко тормозите, у вас ремень выходит на максимальный диаметр, то есть вы останавливаетесь, и вот этот слайдер бьется вот сюда вот буфер ограничения. То есть он ударился сюда. Когда вы начинаете разгоняться, у вас опять происходит удар, то есть он происходит вот в эту направляющую часть. Никаких проблем ни разу не было. Я один раз всего видел, чтобы вот этот ролик расплавился. На температуру. Но у нас там есть профессионалы, которые могут вообще сделать такие вещи, которые даже в уме не представить. А тут у них расплавилось вообще все. Так что вот этот стук, это когда вот этот ролик, вот сюда он стукнул, потом бьет сюда и работает. То есть он работает по направляющей еще раз, по спирали, получается вот так. Но когда скорость минимальная, он возвращается обратно и может произойти щелчок вот об этот вот слайдер. Все. Так что, Вот друзья, и все. Никаких проблем от этого стука ничего не будет. Это просто особенность работы. Также Всё. напомним, что это не только на гепардах. CVT устанавливается Да, квадроцикл, АОДОС, BRT. Вот, давай сейчас там. покажу. Вот смотрите, я попробую сейчас, вот я поверну щеку, да? Вот, видите, она дошла до слайдера. Да. Вот у нас произошел тык, а потом, ну, мне надо щеку повернуть, вот так. Вот, все. Она вот так делает, раз, сюда щелчок. И начинает работать. Ну, щеки я уже, конечно, не разожму. А что вы поняли, вот. И он вот так вот резко делает. Вот Да. так. Вот, тык. Да, только, естественно, он руками делает, а это все... А там это все равно мягко, но быстро. Он щелк, Да. все, вы газу дали, он опять заходит сюда и по спирали уходит внутрь ремень, и щеки расходятся. Так что от этих стуков ничего страшного нет. Вы просто катаетесь и кайфуете. Вы, вот сейчас в последнее время было, да, человек позвонил мне, позвонил Игорю. Мы ему объясняем, никаких проблем нет, вы катаетесь и все. Но если... Вот мы снимаем для того, чтобы вы могли хоть что-то понимать. Но если вы не понимаете, надо обратиться в сервис. Квадросервис, не автосервис, а именно квадросервис, где люди занимаются именно квадроциклетными вариаторами. Это примитивный клиновой вариатор, это не автомобильный вариатор. И многие даже просто принципы не понимают работы, элементарного принципа, понимаете? Так что здесь стуков, то, что вот когда он крутится, немножко цоканье появляется. Это работает. Это появляется, когда вот здесь вот направляющие тоже такие слайдеры, вот 3 штуки. На них появляется небольшая выработка, небольшая, и они начинают немножко чеканить. Но от этой чеканки, вот там, тык-тык-тык-тык-тык, вот так, никакой проблемы не будет, ничего абсолютно. Катайтесь, его надо обслуживать раз в 1000 километров. Вы разбираете, если не было попадания воды, грязи и лишних деталей, вы просто катаетесь, гоняете, что хотите делаете. Раз 1000 вскрыли, компрессором продули, сняли ремень, А по обслуживанию проверили муфту. у тебя на канале есть полное Ну видео, да. где ты покажешь 2 вариатора, сравниваешь. Да. Можете переходить к Алексею на канал, там сравнивать вариатор CVT с вариатором старого образца. И там же он показывает, как обслуживать и тот, и другой вариатор. Правильно? Да, Все можете так, посмотреть. мужики, Парни, все есть на канал. Все да. есть. А Абсолютно. так ничего страшного нет. Не надо кипиш там поднимать. Вот вы должны понять, вот нам человек пишет, мы ему объясняем. Он берет задний кардан, вот так крутит. Но надо понимать, что у тебя в заднем редукторе пара. Раз. У тебя в коробке передач пара. 2. У тебя еще промвал на муфте. И передний редуктор, хвостовик. Это все крутится с карданом. Естественно, есть тепловые зазоры, есть люфты. Коробка сделана бананом, грубо говоря. И когда ты вот на передаче вот так вот кардан шевелишь, у тебя еще в коробке крутится пара и все шестеренки доверху. То есть 2 вала оба. То есть первичный вал, да, он идет вторичный вал и выходит вот как раз на главную пару.
вот эти все шестеренки имеют все равно тепловые зазоры. И когда вы вот так кардан вы шевелите, вы должны понимать, что у вас куча шестеренок, кардан, главные пары, все это крутится. То есть есть тепловой зазор, он щелкает. И щелчок будет, вот и все. А у вас там кардан, что-то начать первичный вал, коробку перебирать. Коробку перебирать надо, когда уже хана, ее убить, это надо вообще быть просто, я не знаю, гением. Да, супер. Ну или в соревнованиях там на ходу с Не, ну- ашки на эльку, с эльки на ашку. Хотя я переключаю на гепарде именно, всегда переключал еще в момент остановки. Ты на сейчас ходу научишь, переда- ребят, будет. Но не буду рассказывать, да, как это делать, потому что 100% кто-нибудь включит не так. Но кто давно есть, все давно знают, как это переключать на ходу, грубо говоря. На микроскорости можно переключать и сразу ехать в другую сторону. грубо говоря. Но это не будем рассказывать, ну и нафиг. Так что, мужики, с Сивитеком катайтесь. Здесь самое главное обслуживание – это подшипника, Да. муфты. Очень важно. И Направляющий слайдер. если у вас, опять, вы должны понимать, если вы покупаете неоригинальные ремни, то есть Civitech, Mitsubishi, ну еще там есть некоторые бренды, да, известные. В основном два. Ну, BRP-шный ремень, ну, BRP-шный, Ну, щас- Civitech и Mitsubishi. Всё, да. Да, 3 ремня это самые популярные. Да, Чувак они просто стоят купил, денег. один Нет, человек. щас, да, они стоят денег. И когда вы хотите купить дешевый ремень, вы должны понимать, дешевый ремень это, ну как сказать, это такая деталь, которая сделана из специального состава. Он не резиновый, он сделан из специального материала. И чтобы он держал нагрузки, цена у него как бы не может быть дешевой. Дешевый он будет работать как бы дешево, грубо говоря. Он не будет долго работать, он будет ездить, он будет держать легкую и среднюю нагрузочку. Но если вы будете пятаки крутить и газовать, слабые ремни там некоторых брендов, но они просто не выдержат сильные нагрузки. Для этого есть вот Civitech. Civitech 20N85, вот, не тот ремень. Для Civitech Ну, 800. это снято с заводского. Но смотрите, что вы понимали, здесь надо обслуживать вот эту часть, то есть вы открутили, гайку большую открутили, сняли вот эту Да это упорную есть у тебя всё шайбу, на канале. но все равно. И там есть 6 грузов. Они находятся в пластиковых таких бочонках. Вот эти бочонки, они подплавляются, если вы не вовремя переключили передачу, там где-то на эльку не уперлись, перешли там, да. там, да, не перешли на эльку, на ашки, газанули, уперлись в бордюр или в дерево, там полезли. Вариатор подогревается, эти буферы подплавляются. Их надо, если они стоят денег. Если бабок жалко на новые, вы их достаете, ножом все, что расплавилось, срезаете, наждачкой шлифуете, скотч-брайтом полируете, вычищаете поверхность рабочую алюминиевую, собираете, и у вас должно, если вы все правильно собрали, у вас должен запуститься квадрик, варик должен зажать ремень, он крутанулся, и все, варик его отпустил, вариатор ведущий. Ремень должен стоять на месте. Все, вариатор, значит, все нормально работает. Если вы собрали, и вариатор у вас крутится ремень, вы поставили не тот ремень, вы что-то собрали неправильно, и вам надо ехать к нам. Другого варианта просто не бывает. Грубо Все говоря, очень да. просто и как в первом классе. Все, ребята. Надеюсь, объяснили. Теперь смотрите видео и, надеюсь, вопросов будет, потому что сотни вопросов в месяц вообще. Да 100. много. Они звоните и нам, и одному, и второму, а мы одно и то же рассказываем часами. Но реальную работу Просто в пропускаем, последнее время кому реально надо помочь, да. звонки стали сотнями приходить. Не то, что раньше там по 5, по 10, сотни просто звонков. И Да. все на одну тему. Так что вот, ребята, закроем этот вопрос. Так что всем спасибо за просмотр и до новых встреч, друзья.